Сегодня мы начинаем цикл передач «Встречи у камина». Меня зовут Маргарита Шилова. У нас в гостях наш замечательный певец, композитор, бард, не побоюсь этого слова, Юрий Иванович Бавыкин. Все равно работать не буду. Юрий Иванович, несколько слов о себе. Ну что ж, как ни странно, в прошлой жизни, в первой своей, вот я вообще подполковник военно-воздушных сил, господа. Вот, иногда мне кажется, что было ли это вообще, когда я встречаюсь с своими друзьями, суворовцами, или там, с офицерами, с которыми когда учился в авиационном училище, да, я вспоминаю, что я действительно в прошлой жизни был профессионально военный. То есть меня готовили для того, чтобы убивать наших партнеров, как сейчас это профессионально. То есть мы заканчивали летное училище и, значит, служили в истребительной авиации ПВО. Вот, и там как бы с грусти о том, что не все, что хотелось в жизни, реализовалось, я взял в руки гитару. Вот, и может быть, тогда какую-нибудь песню того периода. Вечерами. Ну что ж, можно такое спеть. Можно такое вступление даже сделать. Очень я люблю эту вещь. Кроме меня, по-моему, никто ее не любит. Почему она не нравится народу, не пойму. Ой! Ну, здравствуй, все-таки пишу. Ты уж прости, что слишком долго. Все это так, мой друг, но только я все-таки тебе пишу. Я к вам пишу, но не случайно. Душа так сладостно больна. У нас весна пришла нечаянно. У нас, мой милый друг, весна. Но весной мы все мечтая, душой светлее мне сначала. И я люблю в начале мая, но не грозу, а просто май. Я помню как-то в Ленинграде, когда я был совсем простой, я жил за Нарскими у дяди, и я любил бродить весной. И после алгебры занудной я выбегал к своей Неве. Я шел по набережной Людной, и ветер плыл навстречу мне. А ветер теплый был и светлый, он пахнул летом и водой. Я гордился перед всеми, что я гуляю без пальто. И тут такая труба. И я любил тогда девчонку, ты помнишь? И сочинял неутонченно стихи о ней и о Неве. Она писала мне в отместку, что я дурак и не лечусь. Они с него и остались вместе, а я по-прежнему не злюсь. Толкучки столичной над веселой апрельской водой, удивительно нелогичный, непростительно молодой, удивительно нелогичный, непростительно молодой. Занимаю трамваи с боем,
Удивленно кому-то лгу, и бегу я сам за собою, и догнать себя не могу. И бегу я сам за собою, и догнать себя не могу. Удивляюсь баржам богатым, самолетам, стихам моим. Наделили меня богатством и сказали, что делать с ним. Я шатаюсь в толкучке столичной над веселой апрельской водой. Удивительно нелогичный, непростительно молодой. Удивительно нелогичный, непростительно молодой. Это такое было вступление к поэме, которая называется «Письмо в Ленинград». Письмо, в то время, когда мы все были талантливые, свободные, легки. Письмо в детство. Замечательное письмо. Оттуда наши все корни, оттуда все у нас происходит, И все самое отсюда лучшее. следующий мой такой логичный, на мой взгляд, вопрос. Вот вам кажется, какое качество воспитала в вас жизнь? Вот какое главное качество характера? Я думаю, что самое главное вот качество характера, которое воспитало вообще все, кто встречался на пути, ну уже жизнь, кто встречается, да, на пути, конечно, это такое предчувствие Бога. Называется оно, может, романтикой, да, может, как любовью какой-то, но ты вот что-то чувствуешь. Вот эта поэма, как раз оно, что вот это что-то такое, которое витает над тобой в детстве обычно, да, которое вот в детстве, когда ты свободный, легкий, когда ты, вот я говорю, повторяю, талантливый, да, а все дети талантливые, да, и вот это все вылетает ежеминутно, ежесекундно. Это поэзия, она как угодно, это предчувствие Творца, вот предчувствие, а ты даже не осознаешь это. Это предчувствие Духа Святого. Может, это слишком высокопарно сказано, но это так. Это самое главное, что это как-то соотносится с характером? Ну, конечно, греховный человек всегда ищет, где же он, где же и как же мне найти-то тебя, и чтобы пойти в хоть какую-то, ну, хоть какую-то гармонию, хоть что-то такое легкое, свободное, что-то было, чтобы не было никакого грусти, комплексов этих каких-то, да? Вот это легкое. Ведь дети же, они же не грустят. Вот ты вспомни, кто из нас грустил в детстве? Практически никто. То есть в детстве я была одним да? из тех редких детей, которые умели грустить. А, значит, у тебя Конечно. сейчас ты добираешь веселость всю вторую половину своей жизни. Вот, а именно, я не знал, что такое грусть. Вот. Это было такое все на предчувствие, такое любовное романтическое отношение к жизни. Я не знал, вот что вырос это мальчик такой прекрасный, закончил Суворовское училище. Да, кадетку, да. Да, который стал сегодня было у нас настоящим совсем. Полковником, редкий случай, настоящий полковник. Вот скажите мне, как настоящий полковник. Подполковник, правда. Подполковник. Товарищ меня будет слушать, видеть, скажет. Скромничает. Чего нельзя простить мужчине? Ну, мужчине вообще-то нельзя, это как и любому человеку, вот, нельзя простить то, что он то, что он безбожен. Вот это вообще ужасно. То, что он, ну, допустим, ты поешь, он говорит, он тебя встречает, допустим, этот человек, через несколько 10, 20, 30, 40 лет, да, он встречает и говорит так уже таким тембром, который уже показывает то, что он уже давно умер, да. Он говорит, так, уверен такой тембр внизу там, да, ну что, ты все поешь? Вот это вот, и где-то, может быть, спасает его что-то, какая-то глубина, может, юморок, в тембре какой-то, подкол. Вот это единица, что он безбожен, это сразу разрушает человека. Вот это вот прощать нельзя, потому что здесь, давайте, знаешь, каждый пусть отвечает, здесь помогать человеку бесполезно, правильно? Вот даже подтвердят ваши домашние. Не выдержали, мяукнули, гавкнули с той стороны двери. Это нельзя прощать. Ну там масса чего нельзя прощать. Можно вообще-то все прощать. Скорее всего, можно все прощать. Вот, ну, хулу вот на эту. Единственное, это хула на Творца вообще прощать нельзя. Потому что это все подрывает, все уничтожает. Женщина ли это, мужчина.
Мужику нельзя прощать, как по половым признакам, извините за выражение, его слабость нельзя прощать, потому что женщина еще слабее. Зачем же, да? Надо же как-то разделять нас, да? Что кто-то должен отвечать. Вот. Мужику нельзя прощать слабость. Вот эта слабость, которая присутствует, как, опять же, следствие его безбожия, вот она проявляется и в физическом, в том числе, да, он там встает быстрее, я уж не говорю, он предать может, он может там сказать, да ладно, все это, вот это самое, да ладно, да брось ты, ерунда. Вот это самое ужасное, когда, да ладно, что ты мне это вешаешь, когда все, ничего нету, тогда, кроме жратвы, ну что еще там, да, может, вот это вот ничего нету в мире, там, нет сталкера Тарковского, нету, да, там, Александра Сергеевича, Сергея Александровича, да, или там Василия Макаровича нету, да, и Калины Красной нету, и то, что этого ничего нету. А это же сейчас витает в воздухе. Да ладно, что там, это просто химическая реакция там каким-то, да. Что-то там не добрали, перебрали. Это самое главное, что вот это вот безбожие. Ну, не знаю, кто-нибудь. Ну, а теперь песню. Да. Ну что ж, вообще наша жизнь как раз между этих вот двух огней. Я шатаюсь в толкучке столичной, и вторая это вменяем половина, а снег повалится. Вот. Это как раз вот то, что я сейчас спел, выступление к поэме «Письмо в Ленинград», музыкальная поэтическая композиция, которую исполняю с трубачом. Вот. И там звучат стихи, это моя песня на стихи Евгения Александровича Евтушенко, «Царство небесное». Вот его знаменитая песня «А снег повалится, повалится», на которой написано масса вариантов, и даже Клавдия Полшиженко пела эти песни. Ну это лучше, ну лучше. Ну, что Лучше. А снег повалится, повалится, и я прочту в его конве, что моя молодость повадится опять заглядывать ко мне и поведет куда-то за руку, начитать тени шаги, и вовлечет в старинный заговор огней деревьев и пурги. И мне покажется, по Сретенкам и маховым, что молод не был я пока еще, а только буду молодым. И ночь завертится, завертится, и как воронку втянет в грех, и моя молодость завесится со мною снегом это все. Но сразу ставшая накрашенной при беспристрастном свете дня, цыганкой мною наигравшейся, оставит молодость меня, ночной жизни переначивать, свою наивность застыжу, и сам себя, как пса бродячего, на цепь угрюмо посажу. Но снег повалится, повалится, закружит все веретено, и моя молодость появится опять цыганкой под окном. А снег повалится, повалится, и цепи я перегрызу, и жизнь, как снежный ком, покатится к сапожкам чьим-то там внизу. К сапожкам чьим-то там.
вопрос. У нас в детстве у всех были любимые герои какие-то. Юрий Гагарин, Валентина Терешкова. То есть те люди, на которых хотелось равняться. Остался ли сейчас у вас какой-то любимый герой? Вот из настоящего. Да, 4 человека. Ансамбль Битлз. Вот я слышал в деревне, в углу деревни Старообрядческой, да, и вот где-то было, вот прорвалось где-то по радио, по этому колхозному рупору они спели там Я вообще был пришел, откуда это и что? Вот. Сейчас-то не очень-то там чествуют там вот этот язык, мне не особо нравится. Но тогда, вот и до сих пор я слушаю этот ансамбль. Вот, и что они для меня просто феноменальны, просто как они сочиняли, просто, легко, и как одновременно. Ну, скорее всего, да, это вот с Божьей помощью сочинено, самое лучшее их произведение. Ну, тогда попрошу одну песню, сочиненную с Божьей помощью. С Божьей помощью. Свою. Да. Ну, вообще, они все сочиняются с Божьей помощью, потому что без Божьей помощи эта компиляция сплошная идет. Вот, а одну песню с Божьей помощью, сочиненную, ну, с Божьей помощью. Да, однажды надо было мне, значит, пристроиться в Москве. Я просто попросил, Господи, ну, 5 штучек пришли мне мелодии. Вот 5, больше не попрошу, 5. Вот. И он мне прислал 5 мелодий, вот, он намек этот дал, вот. И стихи как раз, я сказал, на какие стихи? Да. Стихи Надежды Сергеевны Ушаковой, вот. И непосредственно вот эта песня, называется она, все это слитно произносится, «На дне речонки я», такая вот, «На дне речонки я». Так. Сток сена я иголкой брошена, я под перилами горошина. Густой траве монета звонкая, песчинкою на дне речонки я. Я день ненастный, ясно солнышко, букашкою ползу по бревнышку. Я огонек в ночи завьюженной, в ракушке я живу жемчужиной. Ну что ж вы, мои хорошие, найти меня никак не можете. В сток сена я иголкой брошена, я под перинами горошина. В глухой траве монета звонкая, песчинкою на дне речонки я, песчинкою на дне речонки я, песчинкою на дне речонки я.